Всем привет, меня зовут Артем Костерев. Моя любимая роль была сыграна мной летом. И это главная роль в фильме «Мятежники», где я играл по факту себя. Потому что я играл роль веселого хулигана, который всеми издевался, над всеми троллил, ну, как в жизни. Также я занимаюсь конным спортом, профессионально плаваю. Я очень творческий человек, потому что я люблю развиваться в том, что я хочу. Например, я недавно начал монтировать в программе DaVinci Resolve Studio. Также учусь делать фонк. Фонк — это стиль музыки в FL Studio. Моя любимая роль, которую я очень хочу сыграть, это роль на противостояние. Например, сыграть какого-нибудь паиньку, ботаника, но, к сожалению, не берут. Также я очень хочу сыграть в военном фильме. Также люблю менять образ и все военное. Очень хочу сыграть в фильме экшен. До встречи на проекте.